С самого начала расселения русских по территории Сибири они старались обеспечить себе зерно-мучную основу питания. Это очень важно было. И вот эта существующая пословица о том, что «хлеб всему голова», в полной мере относится к этому случаю. Надо сказать, что территория Сибири делится на разные климатические зоны. Сюда включается и тайга, подтаежная зона, лесостепи, степи. И везде климат резко континентальный и то, что мы называем зона рискованного земледелия. То есть благоприятных мест для посадки растений ведения земледелия достаточно мало. И поэтому, собственно, работы сельскохозяйственные по разработке земель были одними из основных для крестьян. Но нужно сказать, что и в лесостепной зоне, и в лесной, и в степной разработка земель была очень сложной из-за того, что орудия труда были примитивные. Они не давали глубокой вспашки. Было очень тяжело работать на лошадях. Не хватало буквально сил и возможностей, чисто даже механических. Разработка целинных земель была сложна. Также сложна была и разработка залежных земель, то есть тех земель, которые оставляли на некоторое время незасаженными. Очень быстро продвигался лес, очень быстро все заполоняли сорняки, поэтому выработали некоторые агротехнические приемы. Дело в том, что земли требовалось очень много, урожайность семян была все-таки низкая. Таких хороших сортовых семян не было, они появились, особенно пшеницы, в большом количестве только с приездом переселенцев, которые привезли с собой такие хорошие семена для урожайности. И поэтому приходилось постоянно осваивать новые земельные части. Для этого садили подряд 1, 2, 3 раза культуры такие, как пшеницу и рожь. Затем замечали, что сорняки начинают заполонять. Давали возможность 1 год постоять под паром, то есть ничем не засевали. Затем засевали более нетребовательными культурами, такими как ячмень или овес, которые могли давать урожай и в таких более жестких условиях. И так длилось до тех пор, это было где-то в пределах 3-4 лет, пока опять-таки сорняки не заполоняли все. Поэтому эту землю, которая теперь уже была неплодородной, давала очень мало урожаев, оставляли и делали их залежными, как это называется. И следили, когда там появится пырей, морковник, клубника, костяника. Это говорило о том, что вот эта земля уже стала опять плодородной. Ее опять можно было уже распахивать, и опять можно было к ней возвращаться. Но разработка целины еще была не очень удобна тем, что в первый год на ней там невозможно было ничего садить. Хотя все было распахано, разборонено, но урожайность была настолько низкая, что совершенно бесполезно это было делать в первый год. Поэтому оставляли на год, а более состоятельные люди и на 2 года, и ждали, пока там сгниют все корни, изредка боронили эту местность, и только тогда начинали там высевать уже зерновые. Нужно отметить, что очень много занимались огородничеством. Это было очень хорошим подспорьем. Первоначально картофель не был сильно распространен, но затем он занял свое достойное место в земледельческой культуре крестьян. Высевали репу, морковь, свеклу. Очень большие были капустники. Поля капусты были просто огромные. Капусту использовали постоянно. Садили очень много лука,
чеснока, ну, потому что все мы знаем, что лук от семьи недуг, он очень-очень важен в кухне сибиряков. Ну, а вот такие культуры, как ягоды, этого на участках не было, потому что вдоволь ягод было в лесах. Там росла и облепиха, и клубника, и земляника, и голубика, да чего только там не было. Поэтому ходили всегда в лес. Вот. В этом случае вот земледелие касалось прежде всего зерновых и овощных культур.